Добрый день, уважаемые жители города Желтых Вод. Поздравляю вас с наступающим праздником, Новым Годом. Желаю всем счастья, здоровья, успехов в личной жизни. Ну, я вам расскажу немного о происшествиях, случившихся в городе. 28 декабря в, 18.17.37 17.37 дежурный по телефону поступило сообщение о том, что в помещении магазина подарки, расположенные по улице Хмельницкого, 38, в городе Желтые воды. Вошел в неизвестный в латексной маске, то бишь игрушечной маске, устрашающий. Злоумышленник нанес продавцу телесное повреждение. Предметом похожим на пистолет. На данный момент установить настоящий пистолет или игрушечный, но одно можем сказать точно, это был металлический пистолет. И после чего разбил стекло одной из витрин, завладел золотыми изделиями. После чего вышел через это продавец, несмотря на противостояние сил, пыталась задержать преступника, но это не удалось, он скрылся через запасной выход данного магазина. Приметы преступника по описанию продавцов метр восемьдесят, метр восемьдесят пять. Среднего телосложения. Был одет в синюю курточку короткую с капюшоном. Больше примет нет, так как лицо было закрыто маской своими действиями злоумышленник совершил преступление предусмотрено статьей 187 частью 3 данная, предусмотр... данная статья предусматривает лишение свободы от 7 до 12 лет лишения свободы с конфискацией всего имущества принадлежащего гражданину преступнику скажем так. На данный момент мы был составлен фоторобот, были установлены очевидцы данного преступления и был составлен фоторобот. Если кто-нибудь какой -нибудь владеет информацией о данном человеке, просим вас сообщить в любом удобном вам способе на, по телефону 102 либо 3 -36 02. Конфиденциальность гарантируем. Продавщице оказана медицинская помощь, у нее рубленая рана головы, жизни и здоровья ей ничего не угрожает. Не Скажите, пожалуйста, в магазине не было охраны? Да? Охранник на данный момент был выходной, именно в этот день был выходной. На месте было две продавщицы, одна выбежала за двери за центральный вход и держала двери ну потому и преступник скрылся через заднюю дверь а вторая продавщица пыталась держать через 4-3 минуты приехала группа дежурная наряд, следственно-оперативный наряд но ну, преступник уже скрылся по следам мы э скрытие по следам мы обнаружили еще несколько цепочек где он утерял их на данный момент и ведутся оперативно розыскные мероприятия по установлению преступника и задержанию его. А какой ущерб? Ущерб э, еще устанавливается, ну, могу сказать, более 30 наименований. Было украдено цепочек и сережек. Был украден один лоток, скажем так, называется он. Где были золотые изделия? Александр Владимирович, были ли подобные какие-то вот э, преступления в городе на данное под... время? На данное время не было таких преступлений за этот э, год. Это первое преступление было совершено. Э, ну, могу сказать, я объездил все э, ювелирные магазины, где более тщательно подходят к охране данных заведений. Тут видеонаблюдение отсутствует, охрана физическая отсутствовала. Есть тревожная кнопка, подключена Государственной службой охраны, которая тоже прибыла в течение 3-4 минут. То есть ей воспользовались. После, да, ей да? воспользовались кнопкой, тревожной кнопкой. Александр Владимирович, расскажите, пожалуйста, о других преступлениях, которые были совершены за последнее время в городе Желтые Воды. Да, у нас есть бич, скажем так, это проникновение в сараи, гаражи, домовладений. На данный момент лицо установлено, изъяты некоторые вещественные доказательства, которые указывают на причастность к совершению данным преступления этого лица. Сейчас идет установка местонахождения этого преступника. После чего я могу с уверенностью сказать, он будет задержан. сколько Кстати, обращений к вам было по поводу обращений, того, да, преступлений? Два-три в день. Про проникновение, говорю, в сарае, это в разных местах города. Идет следствие. Я думаю, мы этого преступника в ближайшие дни найдем. И причем к ответственности, не будет вести следствие. Что вы можете сказать по поводу поджога автомобиля? На днях в городе Желтой воды в инфекционном, возле инфекционного отделения был совершен поджог автомобиля Мазда. Помогал как раз в это время проходил один из полицейских сотрудников, сотрудников полиции помогал, увидев это возгорание заднего колеса, вызвал МЧС и помогал осуществление тушения пожара. Проходя мимо, он, в принципе, никого не увидел, только увидел, как возгорается, горит уже колесо. Рядом находились также работники такси, которые также подтвердили, что никого не видели возле данного автомобиля и установить свидетелей и очевидцев, кто сделал поджог данного автомобиля на данный момент не представляется возможным. Также на днях у нас были вскрыты несколько автомобилей, были похищены инструменты, монитолы, документы, лицо установлено, также изъяты несколько вещественных доказательств. Сейчас устанавливаем местонахождение данного преступника. Как только он будет установлен, я дам комментарий более подробнее. Такой слух был по городу, что был найден труп женщины где-то в районе Веселой Ивановки. Да, это на Водобуде, на, на, улице Набережной, на, по телефону 102 позвонил сын потерпевший о том, что он обнаружил свою мать на территории летней кухни, без признаков жизни. Выехал следственно-оперативной группой, было установлено, да, действительно, обнаружена была женщина, без признаков жизни, и были похищены у нее несколько алюминиевых предметов 2 бетона битона насколько кастрюля нержавеющая нержавеющий шифер по данному факту могу пояснить лицо установлено задержано по статье 208 КПК Украины за статьей 187 части 3 опять же предусмотрена данная статья от 7 до 12 лет лишения свободы По факту смерти на данный момент мы не можем установить причину смерти, назначены дополнительные судебно-медицинские экспертизы. После данных экспертиз мы установим причину смерти и будет принято решение. Скажите, пожалуйста, заканчивается ли у вас уже в декабре реформирование? Нет, якобы сейчас идет реформ, реформирование западной. Украины, после Киева, у нас график, пройти про аттестацию, это май месяц, либо март месяц, нам уже график был включен, это такие мы утверждем, март или май месяц, и пройдем аттестацию, кто пройдет, кто не пройдет, это уже другой вопрос. И тогда назначат, мы сейчас все, как начальник полиции сообщил смену Дмитрий Юрьевич, мы сейчас все временно трудоустроены, скажем так, и находимся не на постоянном несении службы. Я уже неоднократно говорил и на сессии, и на сессии, и на, то есть на оперативных совещаниях, совещаниях при мэре города Желтой Воды, о том, что уже мы граждане я почти что каждый день в понедельник по мошенничеству лиц, лиц цыганской национальности. У нас почти что каждую неделю совершаются мошеннические преступления в отношении пожилых райков которые хотят приобрести по дешевке какой-нибудь продукт питания. После этого они не досчитываются очень круглые суммы денег. Не пускайте посторонних граждан. Не купляйте. Зайдите в магазин, купите, приобретите. Также хочется сказать по телефонным звонкам в отношении попадания в неприятной ситуации их близких родственников. Сразу позвоните этому близкому родственнику, уточните данное происшествие. Не спешите переводить деньги на какие-то другие счета. Вы сами стаете жертвой преступления. Мне хочется пожелать вам, чтобы в следующем году у нас не было ни одного мошенничества, меньше преступлений, больше радости, позитива. Мы всегда будем слуги народа и будем помогать вам в любой ситуации. На новый год у нас будет усиленный вариант несения службы, будут созданы две следственно-оперативные группы, плюс за счет личного времени сотрудники будут выходить. В город и нести и проводить патрулирование города вместе с патрульно постовой службой.